Так, HP P2055 очень сильно гудит. Послушаем. Очень сильный гул, ничего не помогает. Шестереночки все целые, все перебрал, все смазано. Даже термопленка заменена, хотя она и целая была. Пленочка поменена, смазочка поменена, бушинги, резиновый вал, ничего не помогает. Вот такой вот страшный шум идет. Помогает только вот это вот. Смотрите. Видимо, со временем идет деформация корпуса. Если ничего не помогает, предлагаю выставлять тихий режим, как это делается. Жмем ОК. Да, сначала посмотрим качество печати и скорость. Отчет и демонстрация. Листочек быстро вышел. Печатает. Теперь устанавливаем тихий режим. Настройка системы. Тихий режим. Включить. Выход из меню, стрелка назад. Еще раз распечатаем демонстрацию и слушаем. Скорость вращения упала. Лист выходит медленней. Аппарат работает медленней. Но зато страшный шум, гул у нас исчез. Еще раз послушаем. В принципе, не громко совершенно работает, спокойно. Но скорость у нас печати упала. Ничего страшного, потерпим. Главное, не гремит. Всем спасибо.